Ой, Коля, а как? А я ж тебя только завтра ждала. Да? Сейчас посмотрим, как ты меня ждала. Пора тебя вывести на чистую воду. Куда меня вывести? Я не понимаю ничего. Сейчас поймешь. Мне говорили, говорили, что у меня дома не все в порядке. А я, дурак, тебе верил. Сейчас. Колечка, я же весь день трудилась. Я готовилась тебя завтра встречать. Трудилась? Да. Вот как ты тут трудилась. Окурки. А это что? А это... Фу. Коля, Коленька, родной, послушай меня. Я знаю, это очень трудно объяснить. Но я сейчас постараюсь. Ну так давай, объясни, объясни. Кому я верил? Какой же я дурак? Коля, ты не дурак. Коленька, ты совсем не дурак. Сейчас я понимаю. Черт меня возьми. Это что? А? Вот это что? Коля. Все! Не надо никаких объяснений, я тебя разоблачил. Коля. Молчи, женщина. Коля. Какой позор. Коленька. Как это все ужасно. Ты не представляешь, как это ужасно вдруг осознать, что жена, с которой ты прожил столько лет, которой ты так верил, она курит, пьет, да еще носит мужское белье.